Заманили пиво колом. Ах ты засранец. Ой, ну короли никогда не стоят. Не-не-не, брат, короли никогда не стоят. Туз, рилк. Короли просто не работают, брат, они не работают. Так, здесь я думаю, что он будет меня много чекрейзить, поэтому я буду чекать свои домовалет, к сожалению. То есть я думаю, что он будет чекрейзить воздух. И может быть с Аиксом мы бы хотели играть бэткол. И здесь мы можем играть колом, с гадшотом, с двумя живыми оверкартами, я уверен. А ривер мы можем даже подумать бланковый на тему кола еще одну. И что он ставит? 2-3? Может быть. Ну, кажется, кол. Внезапно. Мы поймали человека на блефе, но не победили. Так, жмем автофолд, чтобы валет замешался, если успеем. Давай, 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 валет, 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 замешайся в колоду. Давай, быстрее. А, тогда и тройка замешается. Нет, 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 блядь, тройка замешалась, и валет... Ебать, идиот! Ну и валет замешался, по факту. Блять, валь, ёб твою, не досмотрел. Замешал тройку. Блять, валет было бы красиво. Блять, замешал тройку, бубей, сам себе гранату закинул. Тебе валет-то не нужен, а тройку замешал. А, ну, видимо, придется колить обоих. Без особого желания. Жаль, не кроем на один блан, да. А, ну теперь пас, теперь отлично. Теперь пас, если это, то так заколем, конечно. Пойдет, обоих кроем. Тузы? А мама знает, что ты делаешь, а, на бэб? Черва или крест? Это буба. Да что убить было? Так, Серго, сейчас закрывать тебя буду. Серго, у меня королева, у тебя что? Да, мой братишка, ну, это кулер. Ты не виноват. Если тебя как-то успокоит... Да, блядь, да, Серго, пошел нахер, блядь. А, все, дружище, оставайся, все нормально. Жестко, жестко. Да, я выиграл, но иди нахуй все равно. Фу, как некультурно. Я уже боюсь проигрывать. Может, выбросим? Сейчас давайте выбросим туз король. Либо сейчас проиграем, опять не выйдем на финал, когда нам надо. Меня сейчас реально ушатают меня. Баффролекс скажет, я же говорил. Так, есть кол. Баффролок, смотри, король. Только не пика, пожалуйста. Ладно, я знаю, что это вообще просто меня освобождает от UFC. Хочет, чтобы я отдохнула, нормально посмотрела. А не сидела тут в финалке эти гребаные катала. С тузами, минрейзиком, блайнды только так за милую душу все отдают. Или ловят трипс с лопа и собирают вэлью с меня по полной. Я сам себя собрал тут. Ну, это сказка тузов, блядь, непрекращающаяся просто, я не знаю. Thank you.
Fred, I'll go. I am friends with absolutely fucking nobody, man. I have no friends. But I am a very friendly guy, so... Hopefully I can say hello to those- FUCK YOU! YOU PIECE OF SHIT! FUCKING MORON, MAN! I'm getting ha-ha-ha'd! I'm getting ha-ha-ha'd!